Привет всем! Вы на канале Просто Детки, и у нас продолжение обзора игры Дворецкий Остин. У нас сегодня какие задания? Повесить африканские маски, установить флаг и позвонить Джебу. Не знаю, наверное, сначала позвоню Джебу, а там будет видно. Итак, 724 уровень. Пока вот действует событие вверх к облакам, стараюсь пройти как можно больше уровней. Так. А там будет видно, у нас бомбочка опустилась вот вниз. Конечно, жалко. Не хотелось бы этого. Да и вообще у нас все как-то непонятно опускается. Так, если я сейчас использую... Нет, мультишар она не зацепит, хорошо. Зато вот снизу там просторнее так стало, да? Можно ракету сделать. И сразу ее здесь использовать. Супер. Так. А как быть дальше? — 17 ходов. А льдинок еще целая куча. Может мультишар использовать, но только на желтое могу, да? Ладно, пускай. Чтоб потом с ним там не застрять. О! Называется, использовал и сразу получил его обратно. Хорошо, что не пожалел. 2 мультишара, ух ты. Ха. Это вообще что-то новенькое. Причем абсолютно сами сделались, да? Так, на зеленое может направить. Думал, может быть, опустится он к самолету, но не захотел. Семь ходов всего. Вот, сразу куча ковров расстелил. Так, получается синие, красные, желтые. Наверное, направлю-ка я его на красное. И так получится сделать все. Да, видите, куча самолетов. Вот. И все. 3 хода осталось. Сложноватый уровень, без бустеров вот этих вот, наверное, ничего не получилось у меня. Но, тем не менее, все в порядке пока. Можно идти дальше. Ой-ой-ой, это очень сложный уровень. Испугали так испугали. Я, конечно, не трус, но, наверное, в очень сложном уровне использую стартовые бустеры. Пусть плюс у меня будут еще вот эти бустеры от события вверх к облакам. За него дадут целых 10 билетиков на Хэллоуин. Так классно. Интересно. Очень сложный уровень готов, потому что у меня будет очень много бустеров. Так, ну что ж. Если не готов, называется, кто не спрятался, я не виноват, да? Так. Сейчас я подумаю, может попробовать как-то совместить. Нет, наверное, не получится ничего. Я лучше воздержусь. Вот. А вот так вот уже хорошо. Я использую остальные бустеры, потому что иначе они же испортятся, да? Допустим, мультишар можно направить. Куда? А никуда его не направлю, ладно. Хуже от того, что я использую, их не будет. Так, что дальше? Главное, что здесь нет никакой ни пены, ничего. Никто мне не скажет, что ты походил неправильно, за это будешь наказан. Так, вот и пончик выскочил. А у меня еще дело в том, что фишки нужно желтые выбивать, а я про это вообще забыл. А желтыми фишками, конечно, сложно здесь все.
Не представляю себе пока вообще, что с ними делать. Ну вот, допустим, чуть-чуть желтых фишек выбил. Ой, отлично. Главное, что вовремя. Да еще и ракета. Супер. И фишки там сами начали выпрыгивать прям на меня. Так, самолетик, самолетик. Ладно, пончик один выведу пока. И там фишки желтые, он тоже на подходе. Угу. Ну вот пока и все, как бы. Ничего я придумать здесь не могу. Нужно пончики как-то выбивать. О, вот, выпрыгнул. Хорошо. Как мне прорваться вот туда вниз, я не знаю. О, вот пончик выведу и там желейки разобью. Отлично, прям просто. Все, последний пончик выпрыгнул. Осталось желтых фишек вот чуть-чуть. Совсем чуть-чуть, я думаю, да? Так, и... один пончик. Вот. Вот. И самолетиком вот так вот я завершаю этот уровень. Ну, называется так. Отделался легким испугом, да? То есть с кучей бустеров я ему не оставил шансов. А, у нас же 2 звезды. Отлично. Тогда я меняю свои планы на этот обзор. То есть я сначала позвоню Джебу. Я думал выполнить 3 задания, точнее 2 задания по 3 звезды. А так получается 1 лишняя. Как раз вот еще и Джебу успею позвонить. Мисс, я уже сказал вам, что мы не занимаемся пряничными домиками. Мы строительная компания, а не кондитерская. Эй, Джеб, добрый день, это Остин Дворецкий, я не мисс. Ох, простите, сэр, мне весь день названивает какая-то юная леди, а прочла в рекламе, что мы строим дома мечты. Хочет пряничный домик. Главное, на дереве нам строил домик, а пряничный домик не может, да? Ну, Джеб дает. А так, дайте ей телефон Ральфа Рея, он большой специалист по сладким фантазиям. Хорошая идея, сэр, вам я чем могу помочь? Это в пряничных домиках я не дока, а в вашем доме с удовольствием поработаю. Нам нужно починить камин, он немного потрескался, когда мы его поворачивали. Долгая история, приезжайте и сами все увидите. Так, ну пока он приедет... Мы еще выполним кучу заданий. Ох ты, какой тоже уровень, наверное, непростой. Но у нас есть против него оружие, мультишар, бомба. Жалко, что не вместе. Давно, кстати, они вместе не были, да? Так, о, хорошо как. Может, все-таки сразу использовать мультишар? Или не стоит, чтобы легче было? Наверное, я вот так вот сделаю. Ну, шансов, допустим, его с чем-то совместить у меня вообще нет, я думаю. А вот красные фишки нам нужны. Давайте-ка я их так вот хотя бы чуть-чуть сделаю, да? Так, хорошо. Ну. Как-то так это все тяжело получается, если честно. Бустеров я здесь никаких не могу сделать, а ходов, смотрите, ходы тают просто на глазах. Ой, не то сделал. Ой, не то.
О, вот наконец-то хоть ракета какая-то. Хоть что-то приятное. Так, ну мне ж, в принципе, здесь эти... Льдинки не обязательно разбивать, просто они мне мешают выбивать нужные фишки, да? Как же с ними быть? Я не знаю, честно. Я чувствую, мне придется потратить кучу денег, чтобы пройти этот уровень. Так, еще самолетик. 12 ходов. А работы непочатый край. Ни бомбочка не сделается никакая, ничегошники. Восемь ходов. Еще ракета. Вот ракеты начали делаться только когда уже слишком поздно, да? Три хода. Бомбочка, ух ты. Даже слишком поздно, придется опять мультишар. Вот это, конечно, хорошо, но слишком поздно. По-любому докупаю ходы, потому что у меня вариантов особо и нет. Так. Ух ты. Ну, на желтое направляю, а красные, наверное, сами сейчас выбьются. Ну, я почти был прав. Нет, не почти был прав, а прав. Да, вот такой вот уровень. Я сразу чувствовал, что что-то сложное будет, потому что слишком много фишек нужно выбить было. Двух цветов. Я почти в каждом обзоре сейчас на Хэллоуин трачу бустеры и монеты. Потому что нужно все-таки домучить. Нужны билеты, нужно потом будет события проходить. О, пока я играл, вот получил еще бонус такой. Так, у нас... Что там такое? Никогда не видел, чтобы воздушные змеи летали так долго. То-то. Это точно воздушный змей, а не квадрокоптер какой-нибудь? Точно, папа, точно. Давайте мы, наверное, все-таки починим камин и установим флаг, а маски будем вешать в следующем обзоре. Ну-ка, Джеб. Тайник за камином хитро, но вот нагрузку не рассчитал ваш прадедушка, потому все и потрескалось. Придется потрудиться. Ну, в общем, потрудился, все хорошо. Сэр, принимайте работу, выглядит неплохо, но если вы его вращать будете по-всякому, то долго он вам не послужит. Вот если бы мне разрешили его мрамором отделать, выйдет совсем другое дело, и выглядеть он будет гораздо лучше и прослужит еще пару сотен лет. Джеб, такому мастеру, как вы, я доверяю полностью. Мраморный камин только украсит нашу гостиную. Это называется жир беситься, да? Уже. Сердце дома снова бьется. Так все-таки, наверное, отделаем камин мрамором, а флаг ставить не будем. И же планы меняются по ходу, да? Поехали. И опять льдинки, и пена, и вот эти... чего здесь только нет, в общем. Так, и опять так как-то не сильно хорошо они попались. Ну что же, направить мне куда? Синего мало, желтого мало. Блин, я не знаю. Бомба еще вот там. Ой, хорошо. Так, нужно... Все-таки, наверное, так вот пену убрать. О, бомба с самолетом. Интересно, куда они полетят? Ну, не знаю. О, дайте мультишар. Дайте. Хочу, как Маша говорила, да?
Так, на желтенькое может направить, хотя желтенького здесь мало совсем. Зато бомбу сделаю. Бомба здесь мне очень поможет, мне кажется. Там еще ракета. Ух, как все неплохо, скажем так, пока происходит. Мне главное пену зато убрать. А дальше я буду спокоен. Вот еще один мультишар. Хорошо, что я не пожалел там ничего. Теперь можно не беспокоиться за вот эту пену. Это самое главное. И бомба здесь, и самолетик, да? Все. Тут дело просто уже техники, как говорится. Да, еще бомба. Не знаю, зачем я столько много делаю. А просто так, чтобы было, называется, да? Так, ну, можно мультишар уже испортить. Пускай. Все, прошел. Без особых проблем, в принципе. Так, следующий уровень. У нас еще 2 уровня сегодня. Итак, вот они опять как меня подставили, видите? Ни туда, ни сюда, вообще. Но же вообще как-то, не знаю, не давали, что ли, никакие бустеры. А то что это такое? На желтое. Сейчас промучаюсь, в итоге потом проиграю, да? Как же это обидно, слушайте. Вот скажите. Ну, я хотя бы бомбу не взорвал. Может быть, куда-то ее отправлю сейчас? Нет. И здесь они меня тоже подставляют. Даже бомбу нормально использовать не дают. Так, а как мне туда вниз пробираться? А, нужно было делать все чуть-чуть по-другому. Бомба. Хорошо, допустим. О! Хотя, что ж, особо-то толку и не было. Самолетик. Куда он полетит? Он будет лететь по вишенкам, а мне что делать там, что нужно пончик как-то вывести. Блин. Нужно ракету сделать, да еще не такую причем. А вот такую. Ну, уберись оттуда, хорошо. Мелочь, а приятно. Так. 11 ходов, 11 вишенок. Ладно, вот еще. Бонус в виде ракеты. Неужели все получается? Пока не получится, до конца я не поверю. 4 хода. 4 вишни, 6 ходов. Так, смотрите, смотрите. Пять ходов, 3 вишни. Что-то все равно не так. Я же говорил, что что-то не так. Я не знаю, что сделать. Опять использовать какие-то бустеры. Допустим, я могу сделать молоток. Использовать сюда. 2 пончика выйдет. Теперь мне нужно сделать хотя бы один самолетик. И выбить последнюю вишню, да? Можно сделать еще один самолетик, ведь у нас же события проходят. Ну, теперь их использовать.
Фух, тяжело было. С самого начала опять меня с этими бустерами, блин, стартовыми подставили. Так на них рассчитываешь, а потом в один момент раз и все. И ничего фактически нет. Так, плюс 8 самолетиков в копилочку. И проходим последний на сегодня уровень. 40 вишен. Ого-го. Это может быть несколько карт будет? А, ну, я почти угадал. Двухэтажная карта. Ну, дайте мне бомбу там сделать. Ага, дали сделать бомбу. Хотя зачем? Чтобы было там 2 бомбы? Нет уж. Хотя, все равно все там фишки какие-то выбью. А, как же тут получше поступить? Так, все интересно. А, идет о том, что я сейчас чуть не испортил себе мультишар. Хорошо, что не испортил, теперь с ним все будет намного лучше, да? Еще один мультишар, круто. Так, ну дело в том, что он мне может здесь полезного сделать? Да ничего особо, поэтому я его использую. Не буду на нем зацикливаться, сделаю бомбу лучше. Бомба здесь намного полезней. Ну вот фактически верхний этаж я прошел. Еще 27 ходов в запасе. Это вселяет надежду, что с нижним этажом будет тоже все хорошо. Ой, еще и бомбочка сделалась. Да это ж просто прелесть. Так. Ай-яй-яй. Если бы сам самолетик там не сделался, по центру сделался бы мультишар. Ну и так все неплохо совсем, да, я думаю. Вы сами видите все. Осталось всего 3 вишенки. Причем абсолютно беспроблемных таких. Нетрудно доступных. И вот 15 ходов еще осталось в запасе. Хоть в этом уровне проблем не было, в отличие от предыдущего. Ого, впереди нас ждет сложный уровень. Так, ну, с ним я уже буду мучиться в следующем нашем обзоре. А сейчас отделаю камин мрамором. Так, такой вот, да. Такой розовый мрамор. Но розовый мрамор здесь, по-моему, вообще не смотрится. Такой как-то тоже слишком, не знаю, ярко как-то. Такой темно. Мне никакой не нравится. Пускай будет светленький, ладно, у нас так почти все такое темное. Пускай будет светлый. Там эти вставки под цвет пуфиков, да, и под цвет бара. А ну вот, сэр, с мрамором вроде получше будет. Получше, Джеб? Да старый камин не узнать, вы настоящий мастер своего дела. Да будет вам. Вот отец мой, тот да, тот настоящий мастер. Мне до него пока как линейки до штангенциркуля. Но рад, что вы довольны. Не то слово, вот только украсить бы камин чем-нибудь внушительным, а таким, что не устареет со временем. Точно, время. Я знаю, что отлично будет смотреться над камином. Большие часы. Можно даже с кукушкой и маятником. Так, кукушка. В голове Остина кукушка. Так наляписто все будет, что прям аж не знаю. Я по себе дома такое не потерпел. Мне прям мешало, скажем так, это все разнообразие. Ну, как будет, так будет. Что будет, мы узнаем уже в наших следующих обзорах. Поэтому, если вы смотрите наше прохождение, оно вам нравится, то поддержите это видео своими лайками, подписками и не пропускайте новинки. Пока-пока, до новых встреч!